Новиков был совсем молодой, такой энергичный. Он всего на 4 года старше меня. Он тоже аспирантуру в Томске закончил. Он вообще-то математик. Достаточно долгое время преподавал математику, матанализ. Слыл очень строгим преподавателем. О нем такие легенды ходили. Но он о философских основаниях математики написал сначала кандидатскую диссертацию, и к нашему приезду он завершил, но никак не мог организовать защиту свою кандидатской. И мы, как новоиспеченные кандидаты наук, только что, как говорится, защитившие диссертацию, как говорится, я защитил в 1977 году, Тамара Михайловна полгода позже, в связи с детьми, рождением детей, и у него декретный отпуск завершался, и тоже практически завершил через полгода по окончании университета. Вот. И мы, конечно, оформлять документы, оформлять, ну, как пишется автореферат диссертации, туда практические советы оказывали. Он очень благодарен за это, особенно Тамаре Михайловне, и они нашли общий язык. И до кончины Тамары Михайловны были очень близкими друзьями, и благодаря этой дружбе они открыли совет. Ну, это еще до этого дойдем. Да, это создание совета. Анатолий Георгиевич Новиков в Ростове-на-Дону, представь себе, да, защитил кандидатскую. В 1982 году защитил. Сразу. Через полгода он пошел уже обновленную диссертацию, обновленный автореферат. Он обсудился, все, блеском защитил и приехал. И тут же он это выдвинулся заместителем заведующего кафедрой, тоже очень неуемный, активный человек, начал там подумывать о кандидатском совете. Вот, почему бы нам не открыть? Достаточно докторов наук, специалистов, уже давайте откроем. Ну, тогда я еще не защитился, это 93-й год. В 92 году нет, еще он в 82 году защищается и активно начал работать над докторской диссертацией. Уже на базе своей диссертации монографию издает, и потом уже, ну, он раскрепостился, понимаете, поверил в себя. У него крылья окрепли, и он он взлетел, как говорится, да. Для человека мало надо. Немножко поддержка, немножко поверить в себя, немножко там подтолкнуть. И он самостоятельный полет пошел, Анатолий Георгиевич. И все удивились. И он так целенаправленно в ИПК поехал, начал монографию готовить. Монографию издал в 83-м году, по-моему, почти что сразу же после защиты монографию в Красноярском университете издал монографию. Ну, тогда докторскую без монографии не брали в защиту. Вот. А потом уже вплотную начинает работать над докторской. И он докторскую защитил в Киевском университете. Просто вот этот самый размах. В Ростове-на-Дону тогда еще был жив Юрий Жданов, зять Сталина, крупнейший советский ученый, философ естествознания. Он вообще-то химик по базовому образованию, но он больше философ был, понимаете, больше философ. И ростовская школа философов естествознания очень сильно котировался. Там работал Кахановский, известный такой, он как методист больше известен, да, как организатор науки известен, его учебники котируются, вообще очень хорошая школа была там. Вот. В Киеве работал покойный Капнин, к сожалению, он умер и оставил после себя вот замечательных философов, украинцев работал Борис Сергеевич. Вообще школа была
замечательная киевская школа, и его работу приняли, и он защитил докторскую диссертацию. Докторскую диссертацию. Благодаря трудолюбию, самоотверженности, целеустремленности и, ну, я бы сказал, что некая такая авантюристическая жилка была. У него барьеров не было. Я всегда хвалю, не как он, ой, что скажут, что там подумают, а вдруг я помешаю, а вдруг меня не поймут. Нет, все, надо, и все, тут напролом. И вот такого же характера была покойная Тамара Михайловна. И они сошлись и начали готовить документы к открытию совета. Тамара Михайловна скрупулезный человек, дотошный человек, все это изучила, документы до запятой, и все поддержали в университете. Вот, давайте, добрый путь. Тогда еще Николай Сергеевич Иванов был, заведовал, он был проректором по науке, и он дал зеленый свет. Вот, и 90, нет, подождите, я уже запутался в вот этих датах. Так, 80, надо будет уточнить, но 91 году ректором был Василий Андреев, по-моему, Василий Сергеевич, в 86 году. Или пришел уже Василий Васильевич Филиппов. Ну, во всяком случае, руководство университета горячо поддержало, все документы подписали, оформили и получили добро. Открыли кандидатский совет. И начали защиту. Первым защитились Александр Васильевич Мельничук и Василий Васильевич Винокуров. Винокуров – выпускник аспирантуры Ленинградского университета. Мы, встречаясь, разговаривали с ним. Ну, у нас учителя были одни и те же.